Здравствуйте, дорогие деточки и ваши родители. Сегодня хочу рассказать рассказ из своей жизни, из своего детства. Очень я люблю праздник Новый год и по сей день. Рассказ называется «Праздник к нам приходит». Когда я была маленькой, я очень-очень ждала самый лучший праздник в году. Но самый лучший для меня праздник, конечно, был Новый год. Праздник с елкой, подарками, с хороводом вокруг елки, с Дед Морозом, Снегурочкой. Этот праздник я воспринимала лучше, чем день рождения. Мой папа ходил в лес, приносил большую пушистую елку до самого потолка. Ставили зеленую красавицу посреди комнаты, а мы жили около соснового бора, где елку выбрать особого труда не составляло. Мы с родителями украшали лесную красавицу. Папа с мамой сверху, где я не доставала даже со стула, так как была еще совсем малюсенькой. Это было волшебно. Я разглядывала игрушки, вспоминала, кто мне их покупал или дарил. Игрушки сортировала то по цвету, то по фигуркам, отдельно елочки, отдельно фигурки, отдельно звездочки. Новогодние украшения всегда очень красивые. Разноцветные бусы, различные фигурки, шишки, шары, звездочки, мишура, разноцветный дождик. Не было, конечно, в те времена электрических гирлянд. Может быть, не было только у меня, может, в городах и были, а мы жили в рабочем поселке. Но все равно елка была очень красивая, по крайней мере, для меня. Еще игрушки я делала сама из разноцветной бумаги, картона, вырезала фигурки животных, делала красивых петушков с красивыми разноцветными хвостами, вырезала на окна снежинки из салфеток. Получались красивыми и нежными. До сих пор я их вырезаю, то есть всю свою сознательную жизнь. И очень мне это нравится. В доме пахло хвоей, сладостями, свежей выпечкой из русской печки. А в углу лежали разные конфеты большими коробками. Привозили эти коробки на телеге, на лошади. Мама работала учителем начальных классов. И тогда так было принято, что учителя сами собирали подарки для своих учеников. В бумажные большие пакеты. Подарки были тяжелыми, увесистыми. А детей в классах было по 40 человек, так что представьте себе, сколько было коробок. Я помогала маме, и за это мне можно было взять по одной конфете из каждой коробки. Так как учителю тоже полагался один подарок, вот мама со мной и делилась. Все было празднично. Каждый день, пока 2 недели стояла наряженная елочка. Утром просыпаешься, открываешь глаза, а перед тобой такая красота стоит. Даже дух перехватывала. А еще меня водили на елке, на праздники, на работу к маме и к папе. Это было сказочно. Живой Дед Мороз с Снегурочкой, хоровод детей. А так как я в детский сад не ходила, поэтому много детей увидеть для меня тоже было своеобразным удовольствием, счастьем, можно сказать. Все детки были счастливые, нарядные, рассказывали Дед Морозу стихи, пели песенки, кто что умел, водили хоровод. Я же, будучи учительской дочкой, рано умела читать, писать, стихи знала очень длинные. Ну и однажды на елке я начала рассказывать у лукоморья дуб зеленый. Дед Мороз послушал примерно до середины. Понял, что это надолго. Сказал, что я молодец, хорошая девочка и рассказывать достаточно. Дал мне горсть конфет вместо 2 конфет, как всем детям. Конечно, мне было чуть обидно, но горсть конфет обиду быстро как-то компенсировала. Очень всегда хотелось, чтобы в хороводе оказаться рядом с Дед Морозом или Снегурочкой. Но детей было много, и это получалось не всегда, и даже, можно сказать, очень редко. Когда я рассказывала стихотворение, то старалась всегда встать к сказочным персонажам поближе. А когда Дед Мороз самых маленьких детей сажал к себе на ручки, я сильно завидовала и думала, почему не меня посадил к себе на колено? Почему не меня?
Но однажды Дед Мороз приобнял меня и подбодрил, когда я забыла в стихотворении какое-то слово. Вот уж было счастье неописуемое. После, до самой весны, по несколько раз всем родственникам, знакомым я об этом рассказывала. И даже сон приснился. Помню, как сейчас иду я вокруг елки. А из-за нее вдруг Дед Мороз навстречу. И я во сне почему-то его сильно испугалась. Хотя от Дед Мороза и Снегурочки всегда была в восторге. На праздник к папе идти было далеко, примерно 3 километра. Но когда шли на елку, я не замечала расстояния. А вот обратно идти было далеко, тяжело, да еще в 2 приличных горы по ступенькам. Ну что не перетерпишь ради веселья и подарка? Кончался праздник, наступали унылые будни, и впереди был целый год до следующего Нового года. Вот такой рассказ у меня получился. Вам оценить, хорошо или не очень, но, думаю, не совсем плохо. Всего вам доброго. Всех с наступающим Новым годом. Всех люблю. Ваша бабушка Оля.